Киноклассика в песнях и сценах. Андрей Миронов. В спектакле «Безумный день» или «Женитьба Фигаро», 1973 год, театр сатиры. Если она ему проболталась, уж не без этого. Я женю его на старухе. А уж мы сообразим, как нам поступить с молодой. С моей женой? Что вы сказали? Я к вашим услугам, ваш сын. Что вы сейчас сказали? Я? Да. Ничего не говорю. Ну, как вы сказали? Вы сказали, с моей женой будьте добры. Правильно. Это конец моей фразы, ваше сиятельство. Об этом поговорите с моей женой. Будьте добры. С его женой. Чего опаздываете, когда вас вызывают? Я упал на клумбу, перепачкался, пришлось переодеваться. На это нужен час? Ну, час, не час, время нужно. Ну, в этом доме вообще слуги одеваются дольше, господ. У них нет лакеев, которые могли бы им помочь. Ох, тебе надо заняться политикой. Под моим руководством. Чем? Политикой, политикой. Так я ее знаю, ваше сиятельство. Ну да, как английский язык, основы. Нет, только хвастаться тут нечем. Политика. Это значит прикидываться, что не знаешь того, что известно всем. И что тебе известно то, чего никто не знает. Прикидываться, что слышишь то, что никому не понятно. И не прислушиваться к тому, что слышно всем. Главное прикидываться, что ты можешь превзойти самого себя. Часто делать великую тайну из того, что никакой тайны не составляет. Запираться у себя в кабинете только для того, чтобы очинить перья. Но казаться глубокомысленным, когда в голове у тебя ветер гуляет. Худо ли, хорошо ли? Разыгрывать персону. Плодить наушников. Прикармливать изменников, писать доносы, перехватывать письма, но стараться важностью цели оправдать убожество средств. Ваше сиятельство. Ау. Ну что вы? Вот вся политика. Не сойти мне с этого места. Это, милый мой, не политика. Это интрига. Ну, политика, интрига. Гегемония. Называйте как хотите. По-моему, они друг дружат. Сродни. Я его поддел на удочку. Ему не хочется в Лондон, она ему все рассказала. Остров невезения. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Остров невезения в океане есть. Остров невезения в океане есть. Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Там живут несчастные люди-дикари. Налицо ужасные, добрые внутри. Налицо ужасные, добрые внутри. Там живут несчастные люди-дикари. Что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила. Видно, в понедельник их мама родила. Что они не делают, не идут дела. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачут Богу молятся, не жалея слез. Плачут Богу молятся, не жалея слез. Крокодил не ловится, не растет кокос. Вроде не бездельники и могли бы жить. Им бы понедельники взять и отменить. Им бы понедельники взять и отменить. Вроде не бездельники и могли бы жить. Как назло на острове нет календаря. Ребятня и взрослые пропадают зря. Ребятня и взрослые пропадают зря. На проклятом острове нет календаря. По такому случаю ночи до зари плачут невезучие люди-дикари. И рыдают бедные, и клянут беду. В день такой неведомо, в никаком году. Рыдают бедные и клянут беду. В день какой неведомо, в никаком году. We'll be right back.